Вернуть деньги за обучение или аренду жилья, уплаченные проценты по ипотеке или даже средства выделенные на благотворительность. Если вы еще не слышали о такой возможности, вам однозначно стоит посмотреть наш сюжет. Механизм так называемой налоговой скидки. В Украине работает уже не первый год и доступен каждому официально трудоустроенному и получающему заработную плату человеку. Все, что нужно, собрать необходимые документы и вовремя их подать в налоговую службу. Как воспользоваться этой привилегией на практике, подскажет мой коллега Николай Резник. Кнопка, которая переключает режимы бензин-газ находится. Заправочная горловина. Багажник стоит сам баллон. Наш Сергей – водитель с десятилетним стажем. В прошлом году установил на свой красавец автомобиль газобаллонное оборудование. С тех пор не нарадуется. Установка работает исправно, а экономия на топливе ощутимая. На газу трошки это приемнее делать. По километражу в основном езжу по місту. Это где километров 300 вистачає у меня. По трассе, мабуть, 400 450. За газову установку Сергій заплатив 16 тисяч. Ціна, по факту, оказалась меншою, почти на 20 Все, тому що водій воспользовался своим правом на налоговую скидку. Тобто зібрав пакет документів, приніс податковий співробітник, перевірив, подав канцелярію, ну і, в принципі, отримав знижку. 16 тисяч, якщо не помиляюся, це було вартість встановленого обладнання. І 2 600 чи 2 800 була компенсація від держави. Возможность вернуть часть потраченных денег в случае переоборудования автомобиля под биотопливо есть у каждого автолюбителя, рассказывают в налоговой службе Киевщины. Такая опция предусмотрена налоговым кодексом. Йдеться про те, коли людина переобладнує э, свій транспортний засіб на використання одного з біопалив, чи то зріджений газ, чи то біоетанол. Э, людина переобладнує далі, вона має звернутися за актом э, технічної експертизи. про таке переобладнання. І отже, в декларації може бути повернута так само частина коштів, витрачена на это Сергей говорит, перечень документов, которые необходимо собрать, не такой уж и большой. Это акт выполненных работ с СТО, квитанция об оплате, паспорт, код и справка о доходах с места работы. Приятный бонус от государства водитель получил через месяц и также потратил по назначению. На тонувание автомобиля. Ничего сложного там не мая Ну и знову таки, по часу це займає пів години часу визит податков, как у мене це було. Ну и отримати кошти це є приємно. Перевод транспортного средства на более экологичный вид топлива – только часть перечня, согласно которому государство возвращает часть потраченных налогоплательщикам средств. Единственным обязательным условием является официальный источник дохода в виде заработной платы. Право на такую податковую знижку действительно имеет только человек, которая официально працевлаштована, имеет официальный доход. Что касается, скажем, ФОПов, которые и і як фізична особа підприємець, и працевлаштовані ну, э, як найманий то вони мають розраховувати на той дохід, який э, отриманий лише від роботодавця. В целом налоговая скидка полагается в следующих случаях. При страховании жизни и пенсионных взносах в рамках негосударственного а пенсионного обеспечения. При аренде жилья в ВПЛ при оплате процентов по ипотечному кредиту, при использовании вспомогательными репродуктивными технологиями, при совершении пожертвований и благотворительных взносов в пользу неприбыльных организаций, при оплате за обучение в украинских образовательных заведениях. Сумма повернения достаточно легко выраховать. Вы берете всю сумму, яка вытрачена, множите ее на 18%, и это, возможно, сумма повернения... Вытраченных То есть, например, за год обучения своего ребенка в университете вы заплатили 18 тысяч гривен. Ваша заработная плата за 2020 составила 150 тысяч, и с нее было удержано 27 тысяч гривен налога на доходы физических лиц. Налоговая скидка в этом случае вычисляется по формуле. 27 тысяч минус 150 тысяч минус 18 умножаем на 18 процентов, получаем 3240 гривен и в итоге составит тысячи. 240 гривень. Я буду старатися зробити це якнайшвидше, тому що я у цьому дуже зацікавлена. Олександра, студентка 4-го курса Київського національного університету строїтельства і архітектури, в налогову прийшла, щоби разознати, як іменно вірнуть частину уплачених її средств за обучення. Мені сказали, що кошти будуть повернуті протягом 60 днів з моменту подачі декларації. Це буде приблизно 18% від тієї суми, яку я сплачую університету за навчання. Обучение Александры оплачивает ее отец, так что именно он будет подавать все необходимые документы. Прежде всего понадобится справка о его доходах и договор с учебным заведением. Очень важно, чтобы в таких документах было визначено имя По батькові та прізвище тієї, особи, яка в подальшому буде претендувати на отримання такої податкової знижки. Ну, наприклад, там буває таке, що а, за навчання дитини сплачує дружина, а податкову знижку хоче або може отримати чоловік. В даному випадку. не вдастся отримати таку податкову снижку. Только за первый квартал 2021 года в виде налоговой скидки гражданам, имеющим на нее право, было возвращено более 50 миллионов гривен. С каждым годом эта цифра растет не только за счет сумм в декларациях, но и за счет большого количества заявок, ведь осведомленных о своем праве вернуть часть потраченных средств становится все больше. Причем при желании все документы можно подать, не выходя из дома. Ви заповнюєте декларацію, яку можна подати самостійно, можна подати поштою або через електронний кабінет. Я ж все ж таки раджу подати через електронний кабінет, тому що там передбачена така опція, як часткове заповнення цієї декларації на основі тих даних, які вже є в державному реєстрі. Следует лишь помнить, что затраты совершенные в прошлом 2020 году, документы в налоговой принимаются до 31 декабря. На следующий год скидка не переносится, поэтому этим вопросом стоит заняться уже сегодня.